Да, Nissan Tiida. Человек приехал, говорит, что-то стучит. Был на СТО каком-то, ему поменяли вот эти сайлентблоки на рычаге. Стук не прекратился. А никто внимания не обращает вот на эти подушки подрамника. Вот видно то, что они канал. Вот железячка. Вот где-то стук происходил. Ну, вот здесь вот он натирал. Вот это стук был. Вот такая вот Тиидка. Это японец чистый. Вот видно, что он перекидыш. Подрамник снимается без проблем. Движок не надо не подстирать, ничего. Вот единственное, вот эти надо будет подушки перепрессовать на подрамнике. Да. Вот. Так уж будьте внимательны около владельца Тииды, потому что это частая у них проблема. Ну, сейчас перепрессую, поставлю новый и тоже покажу. Поехали перепрессовывать. Ну вот, поменяли, перепрессовали их. Все это на сборе. Теперь будет установка. Видите? Ну, вот они рвутся, из-за них проблемы. Кстати, частая штука.